Это канализационный стояк, и он есть в каждом многоквартирном доме. И да, от него бывает шум, но есть простой лайфхак. Идете в обычный автомобильный магазин и покупаете автомобильную шумоизоляцию. Один лист стоит примерно 1300 рублей. Самое интересное, ее размера как раз хватает, чтобы обернуть стандартную канализационную трубу сотку. Оборачиваете трубу, и уровень шума значительно снижается. Смыв унитаза у соседей сверху уже не будет так мешать, а звуки из стояка не будут разноситься по всей квартире. В итоге примерно за 1000-1500 рублей можно сделать шумоизоляцию стояка самостоятельно.